Железнодорожные вокзалы. Мы продолжаем реконструкцию, продолжаем строительство вокзалов. Так в этом году будет сдан Донецкий вокзал. Несколько реконструкций в Харьков Балашовский, Макеевка, выполнена Красноград, Карловка, Сахновщина и Кичеевка. Много у нас вокзалов находится в стадии ремонта. Особенно для нас важен вокзал в Луцке, он будет принимать достаточно много гостей. По пассажирскому движению четыре города начнем эксплуатацию поездов в апреле текущего года. По железнодорожным перевозкам. По... Президент Украины попросил, чтобы мы обратили внимание на социально незащищенные категории, и железная дорога приняла позавчера решение в пятницу не поднимать цены на плацкартные билеты вообще в сезоне 2011 2012 года. Поэтому те пассажиры, которые билеты покупают в могут быть абсолютно спокойно. По купельным вагонам мы думаем, мы три года не поднимали цены, но пока решения нет. Но плацкартные билеты точно дорожать не будут, это абсолютно точно. Что касается, вообще, чтобы понимать, с чем мы имеем дело, то на сегодняшний день пассажирских вагонов у нас 7025 штук. Из них в степень износа 85,6%. То есть все эти вагоны в основном произведены в Германской Демократической Республике, которая уже не существует 21 год. Соответственно, наш самый юный вагон, за исключением тех 50, которые мы купили в постсоветский период, составляет парк, у нас 85% парка старше 28 лет. Поэтому нужно четко понимать, что скоростные поезда за пять лет, как, как говорится, мы и планировали, должны полностью заменить весь пассажирский состав на территории Украины. Для этого нужно сделать огромный объем работы не только не по, по покупке и постройке новых поездов, но и непосредственно по, по железным дорогам. В Украине на сегодняшний день 50 вагонов с вакуумными туалетами. То есть остальные 6925, вы сами знаете, вы в поездах ездили, какие состоянии. Наши поезда не пускают вагоны ни в одну страну мира и не пустят никогда, потому что таких, которые пускают, у нас 50 вагонов. Ну, не считая тех 90, которые придут в 10 скоростных поездах Hyundai. Поэтому здесь огромнейшая работа, огромнейшая, и будет полная замена парка. Таких поездов, уже, как говорится, ночных, по названию. Их уже не будет. Это даст значительную экономию железной дороги и значительно позволит на 100% объявить подвижной состав, обновить. Но мы, дорога, логистика и, наконец-то, наша дорога выучила слово маркетинг, работает над каждой станцией, чтобы все равно пассажир мог добраться из любой точки Украины железнодорожной, любую точку и минимизировать число пересадок. Задача, если 20 лет назад стояла, или не 40 лет назад, когда проектировали Конкорд, стояла задача за 3,5 часа в любой конец мира, то сегодня мы ставим задачу поскромнее в любую точку СНГ с двумя пересадками, не более. Поэтому здесь работа идет. Такая же ситуация и в грузовых перевозках. 80% износ грузовых вагонов, чтобы потом не говорили, что, э, вы знаете, вот все раз, разрушилось и разломалось. На сегодняшний день вагоны изношены на 80%, в электровозы на 90%, магистральные тепловозы на 99%, грузовые вагоны в целом на 86%, из них полувагоны на 88%. 70% подвижного состава эксплуатируется за пределами установленного срока Поэтому мы будем привлекать инвестиции, будем покупать новые вагоны. Я думаю, в ближайшие пять лет Украина сможет полностью обновить состав, как пассажирский, так и грузовой. В прошлом году на пригородных маршрутах мы привезли, перевезли, то есть на электричках, проще говоря, 330 миллионов пассажиров. Из них 260 миллионов бесплатно. Из 330 миллионов пассажиров в прошлом году 260 миллионов мы перевезли бесплатно. Мы работаем сейчас с каждой областью, с каждым местным советом по вопросу, какие вообще поезда пригородные нужны, за какие поезда, за льготные категории готовы оплатить центральное правительство, то есть Министерство социальной защиты и местные советы. Потому что дорога работать бесплатно просто не может. Есть электроэнергия, есть подвижной состав, который нужно восстанавливать, есть зарплата железнодорожника.